Очень много людей страдают заболеваниями дыхательных путей. Наиболее распространенными недугами являются астма, бронхит и различные виды кашля. Причинами этих болезней могут быть инфекции, аллергия или курение. Еще нашим бабушкам было известно лекарство, которое может избавить от этих недугов, и сегодня мы предлагаем вам рецепт его приготовления. Для его приготовления вам понадобится полкилограмма красного фиолетового лука, полкилограмма сахара, 2 лимона, 1,5 литра воды и 7 столовых ложек натурального домашнего меда. Разогрейте сахар в металлической емкости при умеренной температуре и постоянно помешивая. Затем добавьте мелко нарезанный лук. Немного обжарьте и добавьте воду. Кипятите эту смесь, пока не испарится треть воды. После чего дайте смеси охладиться. А затем, добавив мед и выжатый из лимона сок, хорошо перемешайте. Готовую смесь оставьте на ночь, а утром, процедив через сито, перелейте в стеклянную бутылку. Это лекарство необходимо употреблять по 1 столовой ложке перед каждым приемом пищи до полного выздоровления. Если вам знакомы болезни легких, попробуйте это средство. Оно вам никак не навредит, ведь в его состав входят только натуральные ингредиенты. Пользуйтесь этим рецептом сами и расскажите о нем своим друзьям. А лучше, конечно, не болейте. А на сегодня все. Всем спасибо за просмотр, не забывайте ставить лайки и подписывайтесь на наш канал.